О. У тебя нормально все? Еще дождь идет. А где мы, как думаешь? Вокруг вода. В океане или в воде, или в море, или где? И я, да. Походу, да, корабль. И это, видишь, контейнер, наверное, грузовой. Давай, может, быстрее спрячемся в каюту, чтобы это не промокнуть. Так и не нашли твой капюшон, да? Ну, главное, чтобы это основная одежда, да, была. Так, что это, коптильня, да, или как они называются? Ну, чтобы прогревать, да? Книжки, наверное, тут карты и все остальное. Так, а это, наверное, грузовой отсек, да? Давай спустимся. А ты умеешь как в кораблях разбираться или нет? Не очень. У меня тоже не очень. Так, Ну, мне кажется, это защита или что? Может, и так в какой-то параллельной реальности там по-другому все даже. Да. Так, 1, 2, 3, 4 двери. Смотри. О, вот это, наверное, основные. Вообще сильная гроза. А что если по кораблю ударить? Ничего страшного? Ну там, если вот в гроза ударит в машину, то по этому Ну, корабль не машина. ну, в принципе, да. Так. А, видишь, там возле двери эти какие-то штуки, куда нужно кнопку или рычаг ставить. Ну, помнишь, мы же с тобой несколько раз это находили или использовали? По логике искать надо. Я что-то поперхнулся или что? Так. Ты видел, там же еще лестница вверх была? Тут ничего нету. Нету. Пойдем, наверное, наверх. Может, там каюта именно капитана. Не очень... Вот, вот. Ты куда? Я еще между полках. Пошли наверх, может там кто... Может что-то там будет наверху. Погнали. Хопа. Ну, естественно, никого не будет, и все выключено или включено, я не знаю. Заходи в это, чтобы не промокнуть. А, или там... А что за ящик, кстати? Опа. Ключ. Пускай у тебя будет. Смотри, там еще какой-то ящик на ящик. Хопа! О! Слушай, они скользкие из-за воды, из-за дождя. Давай. Опа! Так. О, тут еще один ключ. Давай я тебе все ключи скину, так? Главное не сломать. Опа. О, по контейнеру открывается. Ладно. Так. О. Руда? По-моему, обычно должны это уже готовое привозить. Ну, нам не должно быть интересно. Так, тут что? Семена. АЖЦ тут у нас. О, еще один ключ. Почему так быстро все находим? Я не думаю, что они прятали все это открыто. Ну это же не настоящее, да? Опять же. Тут, опа, смотри, тут железная этика что-то перевозят. Фиолетовым. Ты где, кстати? Я открыл двери. Да? Пошли тогда в этот, осмотрим остальные эти контейнеры. Давай, пошли. В фиолетовом тут какие-то железные блоки или... Железные же, да? Посмотри. Ну да. Да? Ой, извини. Закрыть. И в желтом у нас... Ого. А, так это медь. Тут ничего не удивительного. Ладно, пошли в кабину. Так. Ты дверь открыл, да? Да. Давай, заходи, чтобы не промокнуть. Хотя мы уже, наверное, промокли. Да, многим уже мокрые. Так. Я нашел. Настойка какая-то, цветы. О, что ты нашел? О, еще один? А, так пошли давай открывать уже. У меня тоже один есть. Так тебе не кажется как-то слишком быстро? Хотя, мне кажется, наоборот лучше. Быстрее закончится это все, весь этот бред. Так. Две открыл. Ты где? Я иду. Так, давай, догоняй. Так. Давай ты этот откроешь? Гроза вообще сильная. Давай быстрее. А вдруг сейчас может затопить корабль по щелчку пальцев? Так. Ну и давай последний я открою. Так. Опа! И хопа. Ну, пошли давай. Думаешь, здесь будет, да?
блок, который нужно искать. Я нашел. Что? Давай быстрее лучше помогай мне искать. Вот, можно... О, я нашел! Я нашел! Синий блок. Давай идем. Быстрее вернемся и быстрее к следующей пойдем. Портал. Ты слышал? Треск. Ё, давай быстрее. Ты видишь? Давай быстрее, потому что сейчас вот утонет. Хорошо, быстро только. Так. Мы вернулись в целости и сохранности, поэтому ставим блок обратно. Вот сюда. Итак, нам остался оранжевый блок, желтый блок, зеленый блок, черный блок. Может, давай все-таки вот здесь вот хотя бы отдохнем один раз, а? Или думаешь сразу идти к следующему? Да, давай отдохнем. Да? Ну, я, в принципе, согласен. К какому давай это будем сидеть, думать, к какому следующему пойдем. Оранжевый, желтый, зеленый, черный. Давай зеленый. Может, там будет природа, что-нибудь такое. М? Я спать. Да? Ладно, я тоже. Ах.